І мені розповідали, що В'ячеслав Чечер після гри просто в роздягальні сказав, що Вони так ніколи не возили. Просто без шансів. А от 3, 3 0 Дамагой Віда! 3-0. 28 років йому виповнилося вчора. У нього був день народження. І святкує дуже гарно сьогодні хорват. Стандартне положение. І це сильна сторона Дамагоя, который підключається і може забить. при стандарте. Давненько он, кстати, не забивал. В преддверии финала это очень хороший знак. Шахтер это его команда. Давайте подумаем, забыли про него? Напережение. Они все стояли в статическом положении. Мы видим, Домовой набегал. И Хабленко, который все внимание на мяч ждал, вместо того, чтобы идти к мячу, сделать помеху, не смог помешать и Вида напережение, дальний угол срезал мяч. Вообще шансов у вратаря не было никаких. Но играл и по зоне. Мы бачим. Так стоял стояли в своей зоне. Надо было идти на мяч. Можно стоять в зоне, но надо на мяч идти. Не ждать его. Вот ошибка роковая, которая была.